Вітаю в ефірі програма Лінія життя. Сьогодні ми говоримо про наркота алкозалежних людей. Хто вони? Люди без майбутнього, приречені на смерть чи особистості, життя яких можна змінити. На ці та інші запитання ми спробуємо відповісти сьогодні з гостем нашої програми, громадським діячем, засновником благодійного фонду Та що дає життя та керівником реабілітаційного центру Вихід є» В'ячеславом Гома. Я привітую вас. Вячеслав, и первый же вопрос. Наркомания и алкоголизм излечимы? Э, наркомания и алкоголизм э, как явление э, ну, официально врачами дано определение, что это болезнь, и бывших алкоголиков или бывших наркоманов не бывает. Но на сегодняшний момент есть у нас резонанс, есть реабилитационные центры, э, в которых в люди Украине, э, да. в Украине да, и по всем областям Украины, в которых люди проходят реабилитацию и восстанавливаются как личности, восстанавливаются как граждане, полноценные граждане нашего общества. А насколько эта проблема актуальна для нашей страны? На сегодняшний момент, на сегодняшний день, ну, мы живем в 21 веке, и информация доступна, и мы знаем, что каждый год от наркомании умирает 10 тысяч человек и в нашей стране по официальным данным зарегистрировано миллион наркозависимых людей но это только по официальным данным то есть на сегодняшний момент и мы знаем что вокруг нас уже как бы не, ну не секрет что вокруг нас и рядом с нами находятся наркозависимые люди а что конкретно вы как представитель реабилитационного центра можете предложить мы предлагаем конкретную помощь людям, которые попали в такую зависимость, консультации, амбулаторный реабилитационный центр, стационарный реабилитационный центр. Есть определенная программа, вот выход, спросить, выход какая, есть. Какие, да. Вы говорите, мы предоставляем определенные услуги, что, что это такое? конкретно наша, ну, наш реабилитационный центр он основан на духовном возрождении человека и на, мор, ну, на моральном возрождении также на психологических каких то ну, основанных принципах да, принцип. воздействия и есть определенная система реабилитации десять жов по которым мы работаем и человек попадая из системы наркомании в систему реабилитации пошагово каждый день, каждый месяц от полугода до года длится реабилитация. Он восстанавливается, адаптируется и может нормально войти как полноправный член этого общества и начать жить по-другому. А я знаю, что ваш реабилитационный центр, создание реабилитационного центра в Мариуполе имеет предысторию. Как все начиналось? все начиналось с того что э, мы э, проезжая мимо э, одно, одного парка увидели человека который э, был в состоянии в ну, падшем состоянии то есть мы называем таких людей бомжами он жил э, в сквере он просил деньги и э, ему люди бросали копейки. И он на эти копеечки кушал там и жил уже, как можно сказать, как животное. Mm -hmm. Он не ходячий, вследствие того, что он э, ранее употреблял алкоголь, там, наркотик, он уже опустился до низшего уровня. Мы решили наши, нашей командой, нашей организацией взять ответственность за этого человека и целенаправленно занялись восстановлением его жизни. За два года этот человек получил паспорт, у него его не было. Mm -hmm. Это, э, мы также э, оформили ему пенсию, инвалидность. И сегодня он живет у нас на реабилитационном центре. И, конечно, а как он себя чувствует себя? Конечно, его что состояние изменится? не лучше, потому что это уже пожилой человек, ему за 50, mm -hmm. и его травма, его болезнь, она ну, просто привела его к инвалидности. Сегодня наши люди, члены нашей организации, те, которые живут на реабилитации, они помогают ему, просто ну, как обслуживают его. Но... Я думаю, что он вам благодарен, но все же э, бытует такое мнение, что такие люди, как наркоманы, алкоголики, они сами дошли до такого состояния. Это их жизненный путь, их выбор. Что вы думаете по этому поводу? Я думаю, что э, никто не рождается наркоманом, никто не рождается алкоголиком или бомжом вследствие каких-то э, каких жизненных ситуаций, там воспитания. Все mm -hmm. начинается с семьи, там, круг общения, друзья. Что-то могло на человека повлиять. Но встречаясь с такими людьми, работая с такими людьми уже больше 10 лет я, да, угу. и я знаю просто, что э, этим людям нужна помощь. И, конечно, это сложный контингент, но все-таки э, люди хотят, чтобы им помогли и выходят с этой проблемы и а начинают есть, жить по новому. Есть реальные люди, которые изменили полностью свою жизнь. Такое возможно? Бывший наркоман или бывший алкоголик? Есть такой термин? Есть термин, и это уже, ну, э, доказано, это mm -hmm. факты. Я сам ранее употреблял и алкоголь, и курил, и также легкие наркотики употреблял. Сегодня больше десяти лет я вообще не пью mm -hmm. ни вино, ни пиво, ни алкогольное, ни безалкогольное. Я сам прошел реабилитацию, и сегодня я на своем примере могу людям показать реально своим собственным примером о том, что жизнь без наркотиков реальна. И возможно… И возможно, и не просто, знаете, как бы себя в чем то ущемлять. Угу. Просто есть намного больше интересных моментов. Да, вот интересно, Вам не хочется пить или хочется, себя да. сдерживаете. Как это Есть много хороших, хороших каких-то увлечений, хобби, таких как спорт, там, плавание, отдых, рыбалка. Ну семья. просто пом семья и помогать людям. И просто надо человеку этот путь показать. Что есть выход, есть Есть другой выход, путь. да. А Если, например, есть человек, которому нужна реабилитация, какие основные к нему требования? Первое требование – это его не даже не то, что требование, mm -hmm. это его желание. Если у него желание есть, мы открыты ему помочь. То есть просто человека привести к вам, который может быть и не хочет, но вот ну надо ему. Невозможно, да, с ним да, работать? Да, мы, понимаете, тут вопрос следующему. Ни мама, ни сосед, ни дядя, ни дедушка не объяснит наркоману, наркозависимому человеку или алкозависимому, что это ну, плохо. На него может повлиять только человек, который ранее был зависим, ранее был в такой проблеме, и он ему реально на реальных фактах и на, свои, на своем как бы, ну, уровне, опыте, да, опыте, уровнем. он может ему донести, что с этой проблемой есть выход. И напоследок, что бы вы могли пожелать, какие рекомендации дать родственникам зависимых людей? Первая рекомендация мамам, папам и там, родственникам не молчать. Что на сегодняшний момент нашей что э, в нашей стране, или, ну, на Украине или в любом городе есть наркоманы, есть точки, где продают наркотики. И все об этом знают. Все жизнь. об этом знают, но бытует такое мнение, ну, лучше никому об этом не говорить. Мой сын там употребляет. Мы сами, будем, мы сами будем бороться с этой проблемой, но, к сожалению, я начал употреблять какие-то наркотики не сам по себе, Мне, но он не вырос на огороде, и там не в магазине я его купил окружение, которое предложило, показало пример и увлекло меня за собой. На сегодняшний момент, если родители, они станут, как бы займут такую серьезную, активную гражданскую позицию, они начнут не просто прикрывать своего ребенка, там, сыночка или дочку, а целенаправленно брать ответственность и обращаться в милицию, обращаться, идти... К... Да, и идти в те аптеки, потому что сегодня наркотик видоизменяется. Сегодня наркотик — это не шприц и иголка. Это сегодня наркотик — это таблетки. В да, в аптеках. И родители знают, где их дети покупают, и как, почему у них зрачки расширены, почему они сутками не спят. Родителям надо поднимать, как говорится, такое, не бояться, не наверное, бояться не да, под, под, поднимать э, это, это, этот вопрос на э, на уровне милиции, на уровне администрации, на уровне здравоохранения объединяться матерям, объединяться отцам. И по, потому что на сегодняшний в Украине нет такой активной гражданской позиции. Все не доверяют милиции, все понимают, что все куплено. Но э, если мы поднимемся, если поднимутся такие организации, чем больше, поднимутся родители, то э, мы сможем реально по, э, повлиять, побороть, надо. повлиять и э, противостоять этому злу. Спасибо, что делаете этот мир добрее и лучше. Не забывайте, что надея есть завжди. С вами была программа «Линия життя». Я ее ведущая Юлия Гома. Хай счастить, бережите себя.